Полезный совет хочу показать. Вот опять я оставила булочку нечаянно, забыла. И как быстро она у меня испортилась. Я когда увидела, что свекровь хранят хлеб свой в холодильнике, начала делать точно так же. И теперь у меня никогда не бывает испорченного хлеба. Батон, черный хлеб. Всегда в отличном состоянии. Никогда не выбрасываю.